Отличные функции. Электрические шторы, подключены к Алисе. Алиса, открой тюль на балконе. И после команды тюль у нас открывается. А вторая отличная функция. С помощью такого датчика мы осуществили автоматическое включение света. Заходим, свет уже включен. Красота. Также помимо этого у нас электрический теплый пол заведен на умный дом. И мы можем через Алису включать и выключать кондиционер с помощью несложного пульта. Алиса, включи кондиционер. Все работает в лучшем виде.